Земельную аферу разоблачили в Днепре. Местный житель пытался заполучить участки, предназначенные для бойцов АТО. Придумал целую схему и хотел подкупить местного чиновника, чтобы тот оформил документы. Когда давал взятку, его и повязали. Наталья Гусак расскажет, как все было. Почти 6 тысяч долларов при передаче такой суммы чиновнику задержали мужчину. Взятка предназначалась для того, чтобы ускорить процесс оформления бумаг на землю бойца АТО. Но чиновник сдал дельца правоохранителям. Была проведена, как уже было сказано, спецоперация, в результате которой был задержан лицо, которое непосредственно передавал внешние средства, а это сумма пятьдесят долларов США. 62-летний мужчина, которого задержали, обещал бойцам деньги за их земельные участки. Разговор начинал с одного вопроса. А не хотите ли вы воспользоваться своим правом на получение земельный участок и заработать немножечко денег? Ну вот с момента, когда этот звонок прозвучал, уже это дело э, нами Контролировалось. За 2 гектара земли мужчина обещал заплатить 500 долларов. Реальная стоимость в десятки раз больше. Оформление документов делец брал на себя при условии, что в дальнейшем участки передадут ему. Собрал документов на 40 человек. Первоначально он брал от них необходимые копии документов, заверенные, давал, передавал гражданам деньги в сумме 100 долларов. И следующие 400 должен был отдавать уже после заключения договора купли-продажи а продаже ими этого земельного участка. Мошеннику грозит пять лет тюрьмы. Сейчас он под домашним арестом. Следователи проверяют, кто передавал персональные данные воевавших на Донбассе постороннему. Из Днепра Наталья Гуса, Владимир Штингелов, сегодня, канал Украина.